Почти 10 лет, этот год юбилейный, открыт кружок рисования, в котором Михаил трудится. Это не кружок. Это филиал. Филиал детской художественной школы. Филиал детской художественной школы, куда дети приходят с большим удовольствием. Даже сейчас с нами находятся ученики Михаила, которые, я думаю, что с удовольствием здесь находятся и творят такую красоту на своих холстах. Расскажите немножечко о начале, когда вы пришли сюда, с чего началось, и вот по сегодняшний день каковы результаты, и сколько детей, можно сказать, прошли через ваши талантливые руки? Началось все это в 2015 году. Я хочу сказать огромное спасибо коллективу гимназии Курогла, педагогическому коллективу и администрации, директору, что они, как говорится, без проволочек дали добро, чтобы мы здесь открыли филиал. Я очень благодарен. Почему? Потому что первые месяцы обучения не было ничего такого, то, что должно было быть, как обычно, вот в школу пришел человек, все есть, атрибуты, поделились с художественной школой, первые эти скамейки, столы. Самое главное, что крыша над головой была. И первый год у меня был набор 15 только учащихся, а потом из года в год все больше и больше приходилось. Это были ученики, учащиеся гимназии? Гимназии и еще с Молдавского лицея. И так и продолжается по сей день. У меня есть ученики, спасибо им, они, как говорится, билингвисты, и молдавский знают хорошо, и русский. Какой знают. Возраст ваших учеников? Начиная от какого возраста Начиная и до какого? от 6,5 лет и заканчивая 16. Ну, они уже как бы 16 лет, это у нас от и до. Но некоторые уже заканчивают, наверное, в 17-18 лет. Расскажите, чем вы тут занимаетесь, чему их обучаете? Это тоже классические какие-то знания, либо творчество, которым они хотят поделиться? На свободную тему. Специфика детской художественной школы. Мы обучаем их по куррикулам. Куррикулы составляются, и они получают знания по всем 5 предметам. Это рисунок, живопись, композиция, декоративно-прикладное искусство, скульптура и плюс еще один предмет – история искусств. Вот эти вот по окончании 4 лет обучения они получают аттестат об получении вот профессии и оценки по этим 5 предметам. То есть у них получается, что и экзамены есть, совершенно и проверочные верно. работы. Сейчас они буквально работают над постановками, которые считаются выпускными уже, экзаменационными. Разные дети бывают, разный уровень подготовки. У одних получается все сразу и быстро, у других чуть медленнее. Но здесь мы стараемся дать им те знания, которые они смогут даже за стенами художественной школы могут применить. Там где-то откроют какой-то, я не знаю, парикмахерскую с ногтями, там себя свяжет. Кто-то в журналистику пойдет, кто-то в дизайн. Вот есть, могу, как говорится, похвастаться, 2 моих учениц обучаются в Репино, бывшее Репино, сейчас Паламодяло, на бюджет поступили 2 девочки. Вормажа Настя и Лера Подгорная. Преподаватель у нас хороший. В кружок я пошла только потому, что это хотела моя душа. Только ради будущего. В будущем я планирую связать свое увлечение с профессией. Примерно я бы хотела стать аниматором. Мне нравится радовать других своей работой. Я в художку хожу уже 3 года. Мне очень нравится, как преподает Михаил Арданович. Я бы раньше хотела пойти в центре в художку, но там учителя не настолько находчиво объясняют, а Михаил Арданович все разъясняет, если что-то не получается, помогает. Я больше люблю рисовать карандашом. Художником не вижу, но я хочу стать поваром-кондитером. В садике мне реально очень сильно нравилось рисовать. И некоторые одноклассники даже просили меня рисовать. Я тут занимаюсь уже 2 года. Да, учитель хорошо преподает, все понимаю дословно.
Планы на будущее стать программистом. То есть творческое мышление, не обязательно использовать сам рисунок, но творческое мышление, оно развивает у всех абсолютно Да, детей. совершенно верно. Поэтому сегодня очень много детей, которые себя видят в интернете, вот, что для них все доступно, они все смогут оттуда взять. А мы пытаемся их оттуда немножко оторвать от этого интернета, и чтобы попытаться дать им возможность, чтобы они немножко мыслили лучше, оперативнее и более интереснее, чем выдает интернет. В общей сложности за этот период вы считали, сколько детей обучилось в стенах? Да, 5 Филиала. выпусков уже состоялось. Каждый выпуск где-то в пределах 20 детей, вот 100 детей, наверное, уже есть. 4 года назад начала. Ну, мне просто нравится заниматься этим. Мой преподаватель Михаил Данович, он хорошо объясняет. Я получаю аттестат, который поможет мне в будущем. Я уже занимаюсь 4 года, и мне, да, нравится рисовать. Богданович мне объясняет хорошо и доходчиво. Я все понимаю и работаю. Ну, начнем с того, что я занимаюсь пока что только 1-й год. И я выбрала именно рисование, потому что в дальнейшем я планирую поступать на архитектора, и мне это как бы пригодится. И вот после того, как я начала заниматься, я поняла, что это действительно мое, то, что у меня получается, то, что мне нравится. И мне безумно нравится именно эта школа, мне кажется, поэтому меня как-то и затянуло, и преподаватель у нас на самом деле прекрасный, не только как учитель, как педагог, а как человек тоже. У вас лично для творчества остается ли время? Чем вы занимаетесь в свободное время, если удается выкроить его для себя? Это очень болезненный вопрос, наверное, для всех преподавателей. Те, кто себя ассоциирует с искусством, с таким настоящим, не только педагогическим, а как профессионал, мало времени, но, наверное, заставляем себя больше времени тратить все же на учащихся, а потом оставшееся там остается день-полтора дня уже творчеству. Почему? Скажу почему. Потому что если мы перестанем работать как профессионал, мы остановимся. Время остановится вместе с нами. Дети отбирают часть энергии. Да, мы даем им, пытаемся дать знания, чтобы они в жизни смогли чего-то достичь, но попутно мы должны и себя сохранить как профессионалы. И профессионалы не просто. Почему? Потому что мы отслеживаем все же в мире то, что происходит, развиваться, да, что происходит в мире изобразительного искусства. И поэтому пытаемся участвовать на этих международных выставках, симпозиумах. Вот дети тоже принимают участие, наши дети принимают на зарубежных выставках участие. И очень высокие, хорошие показатели у нас по Последние художественной выставки, школе. в которые принимали участие непосредственно вы и ваши дети? Ну, Если говорить о последних. В последних выставках, это в Турецкой библиотеке мы выставились. Я выставлялся, потом проводил персональную выставку свою. А дети, у нас в году несколько приглашений есть. Ждем результаты с Лидицы, Чехия. И выставка была в Прибалтике у нас. Вот тоже ждем результаты. Показатели очень хорошие. Нас, благодаря тому, что наша школа активно участвует, получается, что регулярно мы получаем напрямую. Вот не через министерство, допустим, Молдовы, а напрямую в школу приходит письмо с просьбой участвовать на этих выставках. И это дорого стоит, это приятно, что наши дети занимают призовые места, и постоянно запрос есть участие в этих выставках. Тема меняется. Если говорить непосредственно о вас, наверное, на протяжении творческой всей деятельности, на протяжении вашей жизни ваша техника менялась, какие-то увлечения, может быть, у кого-то графика, у кого-то натюрморт, у кого-то портретное больше нравится. А у вас как это происходило? И выбрали ли вы для себя что-то одно, с чем работаете именно сейчас?
Мне кажется, как и каждый художник пробует себя во всех специальностях, будь то графика, будь то живопись. Я, например, в одно время работал, обучаясь в институте, там в основном книжная графика, иллюстрация, работал гуашью, акварелью. Потом пошел период, я увлекся масляной живописью и до сих пор работаю масляной живописью. Ну что, это больше портреты, либо это пейзажи? Что вам больше нравится Ну, наверное, выводить на холст? наверное, надо себя всегда показывать во всех ипостасях. Чем владеешь, показываешь. Бывают портреты, портреты в основном на заказ. Вот заказывают люди, и сидишь и делаешь портрет. Бывает, больше всего в основном работаю над пейзажем. Пейзаж и натюрморт. Это состояние души? Да, скорее всего. Скорее всего, уход в природу, уход, то есть в отдых своего рода. Но, опять же... Любимое время года? Да. В пейзаже какое? Ну, наверное, самое для многих художников это осень, когда многоцветие. Буйство красок? Да, буйство красок. Лето, жара, стараешься где-то спрятаться. Зиму, наверное, не все любят, но она тоже имеет свои хорошие качества. Говоря о портретах, хотелось бы поинтересоваться, автопортрет ваш существует? Есть он есть. Когда он вы у меня, пришли к этому запечатлеть себя? Скажу, вперед такой угнетающий усталость. Усталость, и думаю, для всех делаю, для всех рисую. Ну, попробую себя. И есть один портрет, он у меня в мастерской. Скажите, что отзывы сложнее? такие, что я сильно себя там напряженно по моим рукам, как я сжал кисти. И говорят, Но это ощущают, наверное, профессионалы. да. Эти штрихи. Ну как? И люди, которые любят около искусства, которые любят смотреть живопись, и не один раз, они, наверное, вот это вот все тонкости или замечания, или, как говорят, слово, или пролет, или хороший, удачно, они очень замечают. Сложно ли писать свой портрет? Наверное, это как видеть себя в зеркале? Да, но не столько, не всегда получается сходство. Вот скажу почему. На себя меньше времени уделяешь, чтобы изобразить себя. А вот когда заказывают люди, они требуют от тебя знания, мастерства и сходства. В первую очередь. Если не будет сходства, считай, что не справился с работой. А давать заказчику работу, которая его как бы, ну, не подкупает, которая ему не нравится, это я на такое никогда не иду. Я рассказывал до этого, что обучался в Украинском полиграфическом институте. И вот недавно, пару лет назад, поступило ко мне предложение Федора Занета, нашего писателя гагаузского, и поэта, и оформить книжку. Был его рассказ «Ай-Мария». И я рискнул взяться. И вот что из этого было, вышло. Ну, автору понравилось. И, конечно, хотелось бы, наверное, чтобы печать всегда сохранялась хорошей, но бывает иногда нюансы, где надо затемнять, где надо высветлять. И поэтому сказать насчет, что один в один с иллюстрациями цвет сохранился, нет. Но задумка ваша. Да, задумка иллюстрации, это все мною придумано. Это ваш первый опыт? Это первый опыт. Здесь 6 иллюстраций вошли. Это биография женщины, она на самом деле в Авдарьме жила, которая все годы, там 40 лет что ли, она хранила вот эти вот ключи церкви, тайком сама ходила, всегда обслуживала внутренность. И самое интересное, что смогла сохранить все вот эти вот богатства, предметы, утварь, книги церковные, сохранить у себя дома в тайне от... Это во времена, когда были гонения с церквей и закрывались? 40-е, 50-е годы. И здесь иллюстрация именно эпизоды. Сам автор решил выбрать мне, какие эпизоды сюжета ему больше всего вдохновляли. И пришлось в этой книжке. Здесь вот книжки, в которых попали
попали мои учащиеся. Пять участников в этой книге. Конечно, показывать это, мне кажется, очень долго будет время, показывать и каждого автора. Но спасибо, что есть такая возможность им, в каком бы возрасте они не были, в каком бы возрасте они делали свои иллюстрации, запечатлеть. В мое время, когда я обучался, это фантастика была бы, чтобы кто-то попал бы. А сегодня вот, пожалуйста. Каким образом попадают ученики? Это лучшие ученики по результатам года, по результатам, по их успехам? Каким образом это происходит? Тут идет отбор коллективный, скорее всего, и тематика. Допустим, тематика сказки. И если ученик хорошо справился и исполнил работу очень добротно, и мысль передал хорошо, удачно, она попадает вот в такие вот книжки. В вашей деятельности есть черновая работа, а потом чистовая работа, либо это одна и та же работа? Нет, тут дети делают, например, эскиз в карандаше, все. И уже я смотрю, что изменить, что исправить. Ну, наверное, результат вот в одной книге только одна иллюстрация попалась, а в остальной 3, здесь 5. И Но на это гору идем. определенный успех ваших детей. Есть. И спасибо, вот они ждут, когда учитель освободится. А это мои работы последних лет. Год, два. Это школа наша, кто узнает. Гимназия, да, наша школа. Здесь тоже. Просто каждый день и все видишь. И вот это вот до того в голову, что не дает покоя. Думаешь, давай я это исполню, давай я исполню. И знаете, вот бывает, в турецкой библиотеке выставлялись мы в последнее время. И многие узнавали. Вот говорят, Михаил Арданович, это не вторая школа, это не двор. Они узнают, вот, ну, наверное, правдиво Близкие, передал. родные места. Или, наверное, по этим предметам, которые там есть, они узнают, говорят, это во второй школе. Творите и работаете ежедневно. Мы желаем вам, чтобы вы трудились в этой ипостаси и дальше еще много-много-много лет. Но на сегодняшний момент, на сегодняшний день ваша коллекция пополнилась вашими картинами. В каком количестве? Ох, не пересчитать, скажу почему. Потому что часть работы у меня дома хранится, часть в мастерской. Но я вот сегодня несколько работ принес с собой в школу. И детей вот попросил ознакомиться, чтобы они знали, что их педагог где-то после школы что-то пытается сделать. Не все видели мои работы. Кого-то я на выставке водил, а некоторые не видели и не знают, как думают, ну, преподаватель, и все как бы на этом заканчивается. Ну, стараюсь работать. Не очень-то пытаюсь афишировать себя, но на выставках, которые проводим мы здесь, потом мы проводим онлайн-выставки с турецкими вузами, с турецкими художниками. У нас до сих пор связь хорошая. И вот когда есть какое-то предложение, мы участвуем в них. Как отметил ранее Михаил, о том, что профессия художник, к ней всегда как-то с предубеждением относились раньше, да и в его детстве, да, вот вы отмечали, что родители как-то несерьезно относились, думая, что ну не совсем серьезная эта профессия, скорее увлечение. Так оно и было. На сегодняшний день, интересно, поменялась ли как-то ситуация в обществе? Михаил, сегодня профессия художник, она популярна и как она воспринимается обществом? Популярна она может где-то в другом месте, но не в Гагаузии. Это мое сугубо субъективное мнение. Почему? Потому что есть виды искусства, которые поощряются, которые финансируются, которые рекламируются. А вот сказать, что изобразительное искусство прямо идет в ногу с... Да, мы пытаемся себя, конечно, бесплатно, государство нас не финансирует, не спонсирует, как, допустим, музыкантов, танцевальные, там, ковроткачество организует.
художники, даже если мы имеем, про нас знают в других странах, это не значит, что мы здесь у себя на родине сильно востребованы. Да, как педагоги мы востребованы. Мы вот среди своих детей, своих учеников, на которых мы стараемся продолжать свою деятельность творческую и которым пытаемся дать знания, которые им, возможно, пригодятся в жизни. А сказать, что... Как вы считаете, что нужно сделать для того, чтобы популяризировать этот вид деятельности, скажем Ну, так? наверное, почаще обращаться к руководству Гагаузии, чтобы оно действительно создало такие условия, чтобы мы могли показать себя здесь, у себя на родине, что мы чего-то стоим, мы что-то делаем, мы можем соперничать с художниками мирового значения. Но пока этого нету. Каковы планы на будущее? Ведь каждый человек ставит перед собой цели, планы и задачи на будущий год, может быть, на много лет вперед. Вы что видите? Какую цель основную перед собой видите? Самую ближайшую? И множество целей, которые вот в ближайшем будущем, в далеком будущем. Ох, сегодня такая ситуация, что тяжело планировать, вот что будет осенью, допустим, нам бы дожить. Но все равно планы есть, чтобы здесь, во-первых, открыть галерею на земле, картинную галерею современного искусства. У нас есть очень много бизнесменов. И я вот думаю, что кто-нибудь из них все же обратится к нам и решит узнавать, как это сделать. Есть, допустим, готовые помещения, можно было бы рассматривать. Почему скажу почему? Потому что вот у нас есть картинная галерея, но я уверен, что туда не каждый желающий увидеть произведение художника поднимется. 3-й этаж, 4-й почти. Тяжело. А вот была бы галерея одноэтажная, или даже максимум 2-этажная, посещаемость была бы намного выше и лучше. Наша галерея, которая она сейчас есть, она почти недоступна для обывателя, для простого человека. Это его угнетает. Неудобное расположение. Совершенно верно. Неудобное расположение. Это очень большой минус. Если кто-то говорит, что даже вот на Эйфелевую башню, но туда же не все идут, не все стремятся. Так и здесь галерея. Первое – это новая галерея на земле. Второе. Два. Первое, второе, и я так думаю, что много планов. Много очень планов. Планов, допустим, в первую очередь подготовить хороший выпуск вот, у учеников, чтобы они действительно подготовились и дали хороший результат. И потом на лето те, кто остается еще учиться, тоже дать им задание. Ну и здоровья пожелать им, и мне, конечно, чтобы я мог те заказы, которые поступают, чтобы я мог их воплотить в жизнь. Они пока есть, спасибо, здоровье, главное, чтобы позволяло, чтобы эти заказы делались. И участие в международных, региональных выставках. Это мы делаем в год несколько раз, вместе с Союзом. И я думаю, это будет продолжаться. Главное, чтобы мир был. Мир и здоровье нам всем, чтобы было. Будем надеяться, что все, что вы задумали и запланировали, Реализовалось. реализовалось, да, и воплотилось.